пылает огонь. Я сижу у камина. Поленья стреляют, горят. И в этом огне проплывают картины судьбы моей. Видеоряд. Мелькают события, люди, их лица. Не всех даже помню, как звали. И разных поступков моих вереница. Моменты веселья, печали. Надежды и планы разбились о быт. Карьера не та, что мечтал. Богатым не стал. Не стал знаменит. Проблемы здоровья. Устал. Но все же счастливее я всех на свете. Супругу целую я вновь. Ведь это подарок, что есть у нас дети, что Бог подарил нам любовь.